Так, уважаемые желтоводцы, на этой неделе в нашем городе начались работы по асфальтированию улиц города Желтые воды. За 2014 год выполнено работ по асфальтированию дорог в городе всего-навсего на 100 тысяч, я начал заниматься вопросом, откуда бы взять деньги, для того, чтобы максимально можно было привлечь деньги в город Желтой воды для асфальтирования улиц или текущих ремонтов улиц, или же капитальных ремонтов. У нас была готова проектная сметная документация, мы ее отдали в Днепропетровск. Помогал депутат областного совета Кучер Лидия Васильевна, а также помощник депутата Затынацкий Анатолий Игоревич. С совместным усилием нам удалось все-таки так выбить деньги для города Желтой воды значит, на поточный ремонт улиц в количестве трех миллионов. Значит, в нашем городе будут заасфальтированы три улицы. Значит, это улица Багуна на сумму 899 968 гривен. То есть будет сниматься полностью асфальтовое покрытие в количестве 3475 метров квадратных. А также будет произведен значит, ямочный ремонт. Кроме того, на сегодняшний день уже работники перешли срезать асфальт на улицу 50 лет Комсомола. Значит, будут выполнены работы по улице 50 лет Комсомола на сумму 790. 99 929 гривен. И третья улица, на которой будет выполняться ремонт, это у нас улица Маяковского. Значит, ремонт будет выполняться от кольца с улицы Гагарина вверх до улицы. Кропоткина, а также сам от улицы Кропоткина до Криворожской трассы. Сумма денег, выделена на ремонт этой улицы, составляет 1 299 919 гривен. И, соответственно, значит, сплошным, сплошным, слоем асфальта мы сделаем 5065 метров квадратных. Ямочный ремонт будет произведен. Ямы до 5 метров квадратных составят 94 метра квадратных. Ямочный ремонт от 5 до 25 метров квадратных составит площадь 132 метра квадратных. В 2014 году мне удалось организовать частных предпринимателей, неравнодушных людей, и мы выполняли работы по бетонированию значит, ям на дорогах. Работы были выполнены на улице Богуна частично, работы были выполнены на улице Маяковского, значит, работы были выполнены в микрорайоне там улицы Столба. Значит, ну, было много скептиков, много, много говорили о том, что ой, заделали значит, ямы, завтра они все повыщербятся, по это самое, бетон никуда не годится и так далее и тому подобное. Но то, что мы видим с вами на сегодняшний день, то, что мы выполняли работы по бетонированию ям, все ямы у нас забетонированы, и до сих пор и остался бетон, то есть ничего не вычерпалось. Да, рядом начал разрушаться асфальт, но бетон так как был, так и остался. В 2015 году Значит, на сегодняшний день выполнена работа на 1050 метров квадратных, то есть мы заасфальтировали, на сумму там 282 тысячи гривен. То есть, ну, я считаю, что это недостаточно на сегодня, но деньги на асфальтирование практически закончились все. Ям в городе очень много, и мы ищем значит, пути, значит, как мы будем выходить с этого положения. Если возвращаться к улице Маяковского, по значит маршруту движения транспортных средств, которые используют этой улице Гарант есть договоренность с данным предприятием. Данное предприятие уже проплатило деньги, значит на расчетный счет ПЖРЭО и значит, ПЖРО будет выполнять работы по данному маршруту движения транспорта Гранд значит, собственные силы выполнять ямочный ремонт. То есть я надеюсь, что в течение двух-трех недель ПЖРО закончит эти работы. На сегодняшний день в городе работает фирма «Днепродор», она выполняет работы и то асфальтовое покрытие, которое они снимают режущей машинкой, Значит, мы все, все это покрытие кразами этой фирмы вывозим на территорию автобазы ПЖРО. Рассматривается вопрос, буду буквально завтра вести переговоры с полковником Исаевым, наш ЖИК-26, о том, чтобы, может быть, его работники выполняли работы в городе по заделыванию ям на дорогах. То есть работы в этом направлении, я надеюсь, что... До зимы мы постараемся максимально в желтых водах значит, заделать вот эти все ямы, которые у нас существуют на дорогах. 14 сентября объявили, что тендер выиграла фирма Днепропетровская Днепродор. Значит, я связался с директором фирмы, попросил его приехать в «Желтые воды». Он приезжал, мы разговаривали о том, чтобы искать в первую очередь работы начать выполнять в «Желтых водах», а потом во всех других городах значит, Днепропетровской области. Вот у нас городок небольшой, улицы расположены все рядом, на которых мы выполняем работы. Максимальное содействие выполнения работ, то есть согласование с ГАИ. И необходима была помощь, допустим, значит, Вода нужна была для данной фермы и все, все остальные виды услуг, плюс поселение людей и так далее и тому подобное. То есть максимально с моей стороны было это все сделано. Это все привлекло внимание руководства Днепродора. И вот то мы, значит, после переговоров в понедельник и во вторник, значит, во вторник прибыла вечером уже техника данного предприятия и в среду началось выполнение работы. В ну, фирмы, как вы видите, есть машина по э, сказать, срезанию асфальта. Хотя, говорю, прожил в городе больше 50 лет, и не припомню, чтобы когда-то в Желтых Водах работала данная техника по срезанию асфальта. В данной фирме есть свое дробильное производство по производству щебня. То есть камень они дробят в разных фракциях. Значит, и производят щебень, и тот, который, скажем так, заполняет этот асфальт, и естественно есть свой завод, который производит асфальт. деньги на асфальтирование это деньги областного бюджета естественно технический контроль будет выполнять значит, днепропетровск, значит, департамент коммунального хозяйства Днепропетровска. Но, в свою очередь, сколько я был в Днепропетровске, мы разговаривали с работниками департамента, то есть мы не сбрасываем себя себе ответственности и контроль за качеством выполнения работ. То же самое будет выполнять наше управление ЖКХ. Мы начали работать с вами в среду, 16 -го числа. И мы планируем, что в течение там, 10, максимум 15 дней работы будут в городе полностью 100% закончены. И мы освоим вот эти вот 3 миллиона и сделаем с вами значит, 3 улицы в городе Желтой Воды. Мы работаем с руководством магазинов, то есть это АТБ, это Комфи, Кэшеням, это Брусничка, о том, чтобы они, так сказать, спонсировали. Ну, диалог долгий и длинный. Единственное, значит, это самое, единственное, что удалось переговорить с магазином АТБ, договориться о том, что часть определенную часть денег, там 10-15 тысяч они выделили значит, для значит, ямочного ремонта. С остальными магазинами, с руководством ведутся пока переговоры в этом направлении. То есть я ищу все варианты и возможности, чтобы можно было сделать максимально ямочный ремонт в городе и, скажем так, с более-менее хорошими дорогами подойти к осенне-зимнему периоду.